Взял я, сделал так, что э, взял я сделал так, что мне два бонуса. Первый, первым было 700, а в втором 4500, и так я был в бодуса с настоящим. То есть, то есть я как бы, то есть я как бы это вот. Я как бы взял, э, посмотрел, точнее наоборот, там было 4500 первом и кошь не прошел. То есть я Как бы сейчас э, ку э, куда? Что? Что, нагород? Ч ты хочешь? Всего? Так. Короче, взял я выграл два курса, так і не выграл, но эээ... настоящего, потому что я себя играю настоящем, потому что это мое казино. И получается, вот я подозреваю сейчас, что э, казино раздало, раздалось сегодня как раз деньги э, за этот период, за э, все четыре недели, эти, что я не играл в казино. Не четыре недели, там э, ну просто так четыре недели в, в игре, а а вообще где-то я 10 дней не играл в это казино, и даже даже больше. Где, ну, а ну скажу сколько. 24 дня я не играл в казино, и все деньги раздали э, тем же людям, которые играли. То есть кто-то выиграл двойне, то кто-то проиграл, но потом кто проиграл, тот тому вернулись деньги. А то, что я выиграл вдвойне, того уже сумма оста осталась. Потому что я сейчас помираю СМС, я демо играю. В этом казино играю, демо и, и, и ничего нет. Как бы решили мои люди раздать эти все деньги назад. Потому что раньше я... вот. И вот такое вот, что вот я меня осталось получается, что э, нет и э, там уже нас на нас заработка казино. Потому что раньше были. Ну, и когда люди э, решили, чтобы наши, чтобы больше играли в казино, то за за, за охоты идем э, и чтобы у нас все играло. Потому что, потому что эти деньги мы сегодня зарабатываем и 5 из этого и, и, и для сравнения зарабатывают в Бельгии зарабатывают 20%. Да, а мы просто как бы да, игрой а деньги-деньгами. Деньги. Мы не можем забрать очень много, потому что мы берем пять процентов, процента идет на э, зарплаты, и один процент идет как раз мне и с братами, что, э, что они по позволили мне э, это все сделать и тоже участвовали в том, что я сделал. Ну, это мое казино, как бы, но я делюсь. Вот. Ну, считайте, что, допустим, день где-то идет 1000 долларов в это казино, то я имею в день 10 долларов из этого казино. Ну и как бы делюсь еще с братьями. Ну и где-то 100 гривен еле с братьями. Так что э, на самом деле я имею только 80, 75 долларов. То есть 300 гривен реально я имею, блин, только из э, этого казино, что я его придумал в день. Вот и все. И то я, э, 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 как бы, делаю так, что эти деньги я даю бабушке. А она уже покупает, как бы продукты на эти деньги вот там я, я еще работаю над братом в UBC и, и имею еще на сигареты на сладкое и на вепилку вот вепилка тоже хорошая тут продается где я живу я живу возле коломей сейчас, в раз селе всегда пишу короче получается что она ну, я сейчас я немного помолчу, чтобы э, слушаться музыку.

Хорошо, тогда мне нужно бежать. Спасибо за просмотр. Всего доброго всем. И играйте в казино Ред Ай. Деньги очень... Э -э